Всем здоров! Давно не было видео, все, времени не было снимать. Да и, судак клевал, ездил на рыбалку и все время забывал камеру брать. Ну, хорошо половил. Вот, у нас уже холодает, за окном уже морозики, на улице противно. Ну ладно, все равно, машины-то ломаются. Вот. Так что на сегодня у нас Peugeot 807. Вот, приехала с проблемой, плохо включались передачи. Не, ну они нормально более-менее включались, но они рычали. Вот. И он там думал, что там то ли коробки хана, ну как всегда. Понятно, что там и коробки, и сразу же и сцепление, и все вместе. Вот. Так вот, пришлось купить уже и коробку. Она одна из дорогих коробок этих. Вот. Номер ее вот такой 20LM06. Вот, видите? Не так уж их и много, этих коробок. Они там, есть такие варианты, там, я не помню, 20, не 0,6, а там 33, там, ну, разные. Ну, короче, искали именно такую. Вот, значит, коробка, первичный вал болтается, он стучит очень сильно. И так, люфты большие, втулка, палец вилки выбит, вилка выбита. Здесь дифференциале люфт, в коробке большая стружка. Это я немного что ее стер, а так там вот такие прям грибы были. Такие. Это я немного ее убрал отсюда. Вот. Ну, короче, коробке хана. Вот. Ну и при этом еще и сцепление, естественно, тоже. Во-первых, оно уже было тугое, очень высоко. Пружины вот уже, видите, они крутятся, болтаются, он выбитые, он все, он прям их повыбивало. Вот. И корзинка очень-очень жесткая уже. Сильно жесткая. Вот. И даже, видите, вот полоса такая уже доставала уже пружинками. Вот. И утерла сюда. Вот. Так-то оно вроде не спаленное, ничего, вроде нормальное. Вот. Ну, во-первых, на этой машине должно стоять двухмассовое сцепление. Оно очень дорогое. Сразу же мы купили его по ВИН-коду, все как надо, двухмассовое, все положили в коробке. Буквально через 2 дня я снял коробку, смотрим, что оно уже мененное и стоит одномассовое. Ну, конечно, клиенту повезло очень сильно, потому что это чуть не в 3 раза, а то и в 4 раза дешевле. Получилось за те деньги за сцепление, хватило этих денег купить коробку и одномассовое сцепление. Вот. Ну, опять же, здесь обратный выжим. Как бы это обычное сцепление, просто корзинку не вперед толкает, а вытягивает его. Ну, как-то нюансы такие есть, как ставить. Ну, например, смотрите, я снял коробку, не снимая подрамника, потому что вы видите, какая здесь машина. Она, ну, все гнилое, попробовал подрамник открутить, а там, ну, не идет. Ну, понимаю, что сейчас заломаю болты, это придется тут и сварочный аппарат тянуть, короче, все, и варить, и резать, и пилить. Вот. Ну, решил, дело в том, что здесь сразу же потекла и помпа, вот. Плюс при этом всем нужно менять и ГРМ, во-первых, уже и на подходе он, ну и потекла очень сильно помпа. Вот. Тут нужно было менять и радиатор, ну хотя это все можно было снять, не снимая телевизор. Вот. Ну, так как тут уже решили, он попросил фары там отполировать, Вова делать будет, ну уже там начал их делать. Ну и решили снять морду и попробовать достать коробку сюда. Ну, честно, я как-то уже давно видел видео, когда человек делал именно так, но он не снимал коробку, он ее отодвигал, и он откручивал через этот лючок, доставал палец, вот этот вилки, откручивал через лючок болты корзинки, вот, и отодвигал, и подсовывал туда. Ну, я не знаю, я считаю, что это, секс полный, и извращение, я не знаю. Ну, это
Короче, кому как. Но он это делал прям вот на стоячей машине, на земле, на улице. Ну да, у кого как получается, но не факт. Дело в том, что он не поленился и он все это сделал. Вот. Ну я, правда, не досмотрел его до конца, я не знаю, как он вставлял там выжимной. Он, по-моему, достал вал, вытянул, поднял вилку, да, у него выжимной остался на корзинке. Да. Вот. Ну, я делаю вот так. Я сразу все собираю сюда. Вот. Например, смотрите, сразу выжимной у меня стоит. Здесь стопорное кольцо. Вот. Потом, когда мы поставим коробку, я монтировкой оттуда вот, его толкну сюда вперед, и он защелкнется вовнутрь. Ну, в корзинку, и все, он будет, ну и как бы так оно собирается. Ну, я так, по крайней мере, собираю. Вот. Ну, здесь вал я этот достал, вот этот, вот он. Вот, видите, он выбит немножко. Ну, получается, я его развернул. Вот, я его развернул, он стоял вперед, а я его вот так поставлю и все. Даже не назад я его поставлю, а ну, как кверху. Ну, вроде как говорят, что эта коробка прошла, вот тут написано 109 тысяч. Вот, получается, это вот бэушная коробка. Ну, по-моему, это цена, разве это ее цена, да, или это старая цена, нет? Ну, ее. Да, по-моему, он ее также и купил. Вот. Ну, короче, я здесь все подготовил, помазал, все почистил. Вот, ставлю так вот выжимной. Его пока не забиваю. Здесь вот такие три есть такие просечки. Вот. Я его пока вот так вот ставлю, но прям забивать туда не буду. Вот. Когда я уже поставлю коробку, все у меня защелкнется выжимной, потом я его здесь просто пару раз молоточком стукну, и он легко заходит. Вот. Ну, сразу же, что, как всегда, я выйду, промазал сальники здесь смазкой, потому что сальники не меняются, не будут меняться. Промазал кулису, собрал кулису, вот, другую всю промазал, полностью все шарниры, все поворотные механизмы, все промыл и собрал ее. Потому что старая, сейчас покажу, она, вот. Во-первых, здесь очень уже такие люфты, вот, где-то стучат, вот, видите, болтаются. Вот, но это не суть. Вот. И еще трещина. Вот здесь. И пришлось ее тоже. А ее с коробкой не продавали. Она, я не знаю, сколько он за нее отдал. Ну, тоже она что-то там не очень дешевая. Вот. Ну, короче, как-то так. Вот. Получилось, что мы ее вот так я поставил. И заднюю подушку не откручивал. И боковую подушку не откручивал. Донкрат поставил для поддержки, хотя мотор вроде ничего нигде не трещит, ничего не натягивается, даже без донкрата. Но все равно мне же потом нужно поднимать сюда и прикручивать подушку. Кстати, с подушкой там тоже было от старой подушки вот что осталось. Вот, смотрите, одна вот эта пластина выгнила. Вот, и ее отсюда вырвало. Вот. Это я ее уже разрубил, потому что там от болтов. Вот что осталось от болтов. Вот. Я их там и грел, и бил. Вот второй. Вот. И купили тоже бэушную подушку, вроде как хорошая. Ну, нигде ничего. Вот она вот так должна выглядеть. Вот. Я уже нашел болты. И поставим. Но ее пока ставить не буду, сразу вставляем коробку, потом ее прикрутим. Потому что еще потом ставить вот этот кронштейн, его неудобно. Сразу мы его ставим, потом подушку одеваем, подушку прикручиваем. Да, чуть-чуть неудобно, но лучше сделать это так. Все, ладно. Потому что я один ее не всуну туда. Значит, Вова сейчас мне поможет, мы ее туда вставим. И потом покажу, как выжимной защелкивать. Ну, значит что, ну тут, я думаю, понятно, мы ее сейчас положим вот сюда. Потом попытаемся завести ее туда. Ну и, естественно, будем уже тут регулировать и вставлять. Главное выставиться ровненько ее туда. Вот. Ну, потом покажу, как выжимной защелкивать. Так, значит, смотрите, коробку я поставил. Сейчас, конечно, может быть, там где-то что-то будет мешать, конечно, фонарь этот. Но
без фонаря-то я никак. Вот, значит, все, я немножко подвинул туда корзинки выжимной. Туда. Теперь надо как-то что-то подобрать, чтобы вот так. Но я хочу сделать его и здесь держать, и в выжимной, в юбочке. Не пластик, а тоже во что-то как бы немножко помогать. Вот там внутри. Потому что там лапки слабенькие. Пружинки эти. И я попробую сейчас еще чем-нибудь давить. Ну, может, ты иди отсюда покажи. Оно будет видно. Вот, смотрите, я хочу зацепиться сейчас сюда, да, вот, и как бы дернуть. Ну, можно так. Но я бы не советовал, потому что там пластинки, они тоненькие, могут слететь. Так я хочу вот на уши, вот там, где уши именно выжимного, вот, двумя монтировочками как бы помочь. И он по направляющей пойдет, и я думаю, что хорошо защелкнется. Ну, сейчас попробую я это сделать. Я думаю, что все получится. Только надо подобрать какие-то монтировочки, и все. Ай. Так. Да ё-моё. Ну, я не знаю, слышно было вам или нет звук этот, ну, стопорного кольца. Вот я просто не отсюда, понимаете, потому что сейчас я покажу на старом пластинки эти. Видите, получается здесь-то крепкий, ну, более-менее он крепкий, старый. Здесь такие загнуты. А на новом просто одеваются такие пластинки. Вот. Но это люковский. Это был Валио, вот он, вот там люковский. Здесь на эти такие одевались пластиночки. Вот, и я на них побоялся за лапку давить. Получается, я их мог бы столкнуть. Вот, так я сейчас придавил, получается, вот сюда, в ушко, и сюда, двумя монтировками. Хлоп, и он защелкнулся. Все, и вот получилось вот так вот. Вот, кольцо стопорное туда зашло. Вот, и все. Сняли мы именно так, потому что я не смог достать на машине вот этот вал. Вот этот, видите? Вот. Он сильно-сильно здесь сидит. Я его чем только уже не пытался. Здесь вот такая бортик есть. Я уже какими только крупными монтировками не упирался, потому что если, получается, если вал достану, вот, тогда у нас освобождается вилка. Я ее смогу приподнять вверх, и мы безболезненно снимаем коробку. Ну, а получилось так, потому что я уже понимал, ну, что все равно будем менять сцепление. Я уже думал, вырвется там, не вырвется этот выжимной. Ну, он, получается, не вырвался, как-то слетело все так. Ну, как-то так получилось. Так, ну вот все, получилось тогда вон. Видите, там уже есть очень большое расстояние на направляющей. Вон там. Вот, теперь она вот у нас уже зажата. Вот, теперь будет... цилиндр давить туда, получается, вилкой будет давить туда и вытаскивать корзинку. Все, ну, короче, понятно. Так что, вот я хотел просто именно показать в этом видео, где располагается номер коробки. Он получается сзади на дифференциале. Вот, и что можно снять коробку без съема подрамника. Вот. Ну да, действительно тут много чего разбирать, но, наверное, это немножко лучше, чем потом резать эти закладные, там эти болты, все везде, там рейка, там все это, подвеска вся полностью. Ну, нет, ну, как бы зашла она хорошо, единственное, что снимаете сразу вот эти подушку, кронштейн на подушку, ну и кулису. Вот. Все, и она туда забегает сама. И еще такой нюансик, покажи. Смотрите, когда я ставил ее, вот, получается, вот еще вот этим валом, вот этим, он упирается вот сюда. Получается, я взял, включил передачу, вот я его опускаю ниже, включаю передачу, он ниже становится, и все, он здесь проходит. Когда вы на нейтралке его, вот, например,
на нейтралке. Видите, насколько он выше? Вот. И он поднимается, он сюда вот упирается. А так он здесь вот проходит, когда вниз натянуть. Все, больше, в принципе, никаких там нюансов, подводных камней, ничего такого нету. Все. Она залетела, наживили сразу же этот болтик. Ну, я уже и этот наживил, тут задний, потом поднимем снизу. Ну, все дальше как обычно, в принципе. Все, коробку поставлю, потом уже буду заниматься ГРМ. Вот. А там уже Вова доделает фары. Радиатор я уже поставил, кассету. Вот. Ну и потом уже накинем телевизор. Все, в принципе, особенно такого ничего нету, ну как бы именно вот это хотел показать. Вот, и еще что, очень много пишут людей, так что, если что, в описании канала есть ссылка на группу, вот, пишите туда, будем стараться отвечать. Реально, как бы сильно, ну, некогда, времени, да, блин, я думаю, вы все понимаете, ну, мы стараемся, как бы, отвечать. Все, всем пока, всем удачи, счастья, как всегда, ставим лайки, подписываемся, ждем новых видео.